Да вас не очень хорошо слышно, но ну, привет. Ну спасибо, спасибо. А вы откуда? Город Калининград. Это который бывший Кёнигсберг Понимаю. Ну привет, Калининград. А скажите, у вас там аэропорт в честь кого назвали? Я помню, у вас там даже целая полемика была перед чемпионатом вообще мира. А? Вообще, нет, без, вообще без понятия. Чего? Ну там же подъезжаешь к аэропорту, там написано аэропорт имени. «Аэропорт, аэропорт, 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 аэропорт. Были варианты. Ленина, Кеннеди храбро. и Канта. Не, Храбров. Как? Не, Храбров. Храбров? А кто это? Храбров. А кто такой Храбров? Вообще без совсем спрашивает. Просто какой-то чувак? Просто какой-то чувак? Ну, может быть так. Черт знает что. А были хорошие варианты? Кант. Согласен. Жили, аэропорт ну, у, у меня... Хороший был чувак, раз назвали так. Да, недавно с ним обедал, завтракал. Да, ну да, надо. да. Да. не на завтраке он мне говорил, воля ваша, профессор, вы, может, и умно придумали? Даже больно сложно, над вами потешаться, говорит, будут. А вы были с ним знакомы? Да, да, конечно. Как со стариком Кантом, со стариком Амануилом лично. Да, да, да. Куда я попал? Да, да, да. Лично беседовал? Кант тоже у нас рядом, приходил вчера. Он к вам по ночам ходит, молчаливая галлюцинация? Да, да, он такой пришел, сегодня посмотрел говорит... Попрекает, наверное, что аэропорт не назвали его именем. Я думаю. Мир вашему дому, да. да, да, молодец Он был действительно такой выдающийся человек Я бы сказал Кант? Ну да, старик Кант, Эммануил да. Старик Эммануил, да Все? Все познания закончились Джек Дэниелс, а сам небось чай пьешь, да? Пиво Че не Джек Дэниелс? Я не пил, я сказал, Что такое? Печень шалит. Нельзя. Спортсмен? С головой проблем. А как крепкий алкоголь и легкий алкоголь, у него какие-то разные влияния, да, на голову? Да. Я не знал. Ты пил, ну, тебе, ну, хорошо, спокойно там. А когда ты говоришь, крепкий алкоголь, Отключается голова, вот, думает думаешь, алкоголь, и начинаешь делать такие, ну, нехорошие вещи. Например, какие. Покайся, Иваныч, да. тебе скидка выйдет. Что? А? Что ты говоришь? Я говорю, покайся, Иванович, тебе скидка выйдет. Покайся, Иванович, покайся, тебе скидка выйдет. Кто выйдет? Скидка. Никак. Скидка. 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 Да, Скидка. А вы откуда? Город герой, Белгород. А ты откуда? Санкт-Петербург. А, ну, у вас не город герой, у вас Ленинград, город герой, был. Mm -hmm, да. А, Санкт-Петербург, ну, какой же это герой, так себе. Согласись. Ну, с чего вдруг Санкт-Петербург, герой? Вот в честь кого назвали Санкт-Петербург. не знаю. Ну вот, видишь. Мне... Поэтому героя, и... поэтому героя нельзя ему давать. А ты еще и алкоголь крепкий, когда выпьешь, дурные вещи начинаешь творить какие-то. А какие не хочешь рассказывать? А мне ж любопытно. Есть такие. Ну, не правда, что он уголовный, но проблем можно... Сказать. А как ты отвечаешь уголовный от неуголовных? Ты знаешь уголовный кодекс РФ? Не верь, но половина. Половину? А сколько статей в Уголовном кодексе? Половину из скольки ты знаешь? Да. Ну, около да. Хорошо, я задам по-другому. Нет, там значительно больше статей. Я задам по-другому вопрос. Из какого раздела Уголовного кодекса статьи тебе наиболее близки по духу? В нетрезвом виде. Стас тебя зовут же, правильно? Да. Ну вот мы сейчас все и выясним. Где привлекался, за что привлекался морячок. Все про тебя выясним. Чего, чего? Я говорю, мама, не горюй. Я, я, я не горюй, у меня никаких... Нет. Ну, рассказывай, рассказывай, Стас. Что происходит, когда лишнего выпьешь? За руль садишься. За руль садишься. И много уже людей положил. Еще раз. Много людей пострадали от твоего вождения в нетрезвом виде. Нет. Меня просто остановили гарешники и решили брать, что не в нетрезвом виде. А ты на Балтике служил? Нет. А где? На... Черноморском флоте? Нет, Балтийский флот. Ну, я спрашиваю, на Балтике служил? Нет. Ну, что ты в отказ идешь? Мы с тобой как братья разговариваем, а ты в отказ идешь. Матрос? Нет, я не в отказ, я просто сначала не понял. Матрос? Да. Это в какие годы ты отслужил? Нет. В какие годы? С годы службы? А, с 19 по 20. С 19 по 20. -й. Ну, туда тихо было. Не зовут сейчас на контракт? Нет. Чего? А, из-за этого, да? Нет. У тебя нет справки там в АСЕМ? Нет, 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 такого нет. нет. Ты меняемый? Не, я, я меняемый, все нормально. Я просто говорю, то, что если пью кем-то алкоголь, ну, просто мозг звучает и уже алкоголь действует. Ну, я не говорю, я еще людей убиваю, еще что-то. Ну, понятно. Для тебя проблем могу наделать. А на каком, да. на каком корабле был? Бтк Калининград. Большой десантный корабль. Что такое БТК я знаю? Ну что ты, ну что ты. Вы порядочный человек, ну умоляю Обещайте молчать. Ну что вы? Даю честное благородное слово. Спасибо, спасибо. Что вы? Что вы? Нет, ну я, вы меня спросили, я вам просто сказал. Сказал, ну, как, и что. Не-не-не, молодец, молодец. Плохо, что снова не хочешь э, э, идти на флот. Правда, честно сказать, на Черноморский флот не очень камельфо сейчас. Я хотел, когда служил, я хотел туда пойти, но меня отправили в Калининград. Ну, тебе, можно сказать, жизнь спасли. Ну, за, за это спасибо. Ну да, потому что сам же понимаешь, сколько флота э, эти... Знаешь, и Рады потопили, понимаешь? Ну да. Ну, с Москвы, да. с Москвы гады начали, представляешь, как символично ударить по Москве. Ты футбол любишь? Футбол любишь? Ну, вообще нет. Нет. Если специально не играть, то да, а если посмотреть, то нет. Я... А кем на э -э флоте был? Технарь какой-нибудь. Ну, технарь, ну. А, и БЧ имеете в виду, да, да, часть? да, да. Ну, первый раз я БЧ-2-3, это получается как связь, насколько я помню. Mm -hmm. А, то есть, в общем-то, не очень себя утруждал службой, да? Я говорю, не очень себя утруждал изучением материальной части, да? Ну, это такое дело. Все равно скоро все пойдет. Сейчас сколько лет? 24. 24. Скоро, все равно скоро всех призовут. Ой, не дай бог, конечно. Не дай, не дай бог, конечно, Черноморский флот. Но тут беда в том, что э, Балтика у нас зажата, как в консервные банки сейчас вражескими силами. и Выход из Балтики тоже весьма затруднителен, с учетом того, что э, Финляндия и Швеция стали странами НАТО. Как флот будет выходить, я не знаю. Сожгут к чертям. Сожгут к чертям, как во время Второй мировой. Ну, как во время Великой Отечественной. Да и все. Так что, Стас, пей пока. Пей пока. Пока можешь. А потом пойдем. А потом пойдем, так сказать, все как один. Знаешь, как нашему царю показали фигу. Умрем все за него как один. Ребятушки нашему царю показали фигу. Умремся до последнего. Хоть два. Участь наша ну, да. недобрая, недобрая наша участь. При ну, вот так пойду, пока не призывают, поэтому сижу спокойно. Сиди, пока сиди, пока сиди Я пока тебя звать не буду, потому что Ты выпьешь, у тебя э, Голова дурная становится, а на флоте не выпить Нельзя, там спирт везде Там, там... <сOR> <сOR> а, а в смысле вы пока меня не вызовете? Ну пока не буду, я смотрю Не внушаешь ты мне доверия, не внушаешь Почему? Ну ненадежный ты человек, Стас, ненадежный А родину не любишь Ну так Может это будет так, так, так равнодушно относиться к тому, что происходит. Я ему говорю, что мы потеряли огромное количество плав средств Черноморского флота, а тебе пофиг. Да, да, да. А почему я равнодушен? К этому? Ну вот я не знаю почему. Наверное, плохо тебя родители воспитывали. Или командир у тебя на большом десантном корабле Ленинград был плохой. Кстати, как фамилия командира? Я ему выговорю. Я уже не помню, сколько лет прошло. Ты даже фамилию командира... Сколько лет прошло? Господи, тебе 24 года. Что ж у тебя с головой будет 24. в моем возрасте? 4 года. Прошло. Я своего первого командира помню до сих пор. Года. Я своего первого командира до сих пор помню. У тебя память разная. Ну, конечно. Маршал Шапошников. Знакома тебе такая фамилия? Как еще? Маршал Советского Союза Шапошников мой первый командир. Ну, конечно, откуда ж тебя знать? Ты же на корабле служила, а шапошников сухопутной. Ну, вот. Да. А Кузнецов, адмирал флота, знакома тебе такая фамилия? Кузнецов, да. Вот. Кто был такой Кузнецов? Как его звали? Не знаю. Да, Стас. Ну, поэтому я говорю, не буду я тебя звать. Не буду. Толку с тебя никакого, понимаешь? Пользы никакой. Абсолютно. Но другие могут позвать. Поэтому ты там будь осторожен, не пей много. Пьяным не езди. Да или езди как хочешь, в принципе. Езди как хочешь. В общем-то, мне на самом деле, как и другим нашим офицерам, на наших солдат наплевать. Потому что по-другому никак. Никак. Вам да. наплевать на родину, а нам наплевать на вас. Кризіводку показував єсть. Давай. Пока. Прощай. Повний дегенерат. Повний дегенерат. Взагалі, ну. Пусто. Так, дорогенькі мої, я ще раз вас закликаю долучатись до збору. Дуже, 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 дуже складно йде. Нам не так багато вже і залишилось е, е, зібрати, але. Тим не менше я вас закликаю, будь ласка, долучайтесь. Я сьогодні е довго не зможу працювати, я скоро вже буду закінчувати. закінчувати. Тому прошу вас долучатись.